Всем с вами снова я, Светка Белка. И сегодня я хочу вам показать, как я делаю какао на завтрак. Берем кружку, мою самую любимую, с совушками. Мне котенчик подарила ее на День Святого Валентина. Берем какао. У меня, например, какао растворимый. Спокойной ночи, малыши. Да, я совершенно не обращаю внимания, как как эти какао, там, не знаю, что-либо что э, на, называется, как-либо. Я просто... Ну, вкусная еда, ну, вкусная. Ну, не важно же, что детское питание, например, или какое-нибудь там, не знаю, кока-колу. Э, так, приступим. Две ложки. Я предпочитаю полторы, потому что так намного быстрее растворяется какао. Затем берем сахар. Ну, это по желанию вам сахар. Я вот, например, две, люблю с сахаром две ложки. Теперь берем молоко. Да, Актуэль. Это не молоко Актуэль, это просто такая банка. Мы я просто купила ее в, в резиновой в резиновой бутылочке и прилила вот в такую вот баночку. Наливаем полностью. Никаких разбавлений водой не надо, потому что так не вкусно получится. Теперь кладем все это в микроволновку. Ставим, кстати, на одну минуту. Если вам этого будет мало, можете на полторы. Три, два, один. Теперь размешиваем. Я никогда перед тем, как поставить в микроволновку, не размешиваю, потому что бесполезно, если холодное молоко. Попробуем, что-то напоминает конфету с маком, очень вкусно, мне нравится. Надеюсь вам понравилось это видео, ставьте палец вверх, подписывайтесь на мой канал, комментируйте, я вас очень сильно люблю. Я вас очень сильно люблю. Пока-пока.